С начала текущего года в Запорожской областной клинической больнице успешно прооперированы двое крайне тяжелых возрастных пациентов с диагнозом аневризма брюшной аорты. Заболевание не столько сложное в лечении, как коварное выявление. Больные могут от двух до пяти лет не знать о своем недуге. Медики областной клинической больницы рассказали о заболевании и методах его лечения. Аорта – самая крупная артерия организма человека. Ее патологическое расширение называется аневризмой. Это заболевание встречается в основном у людей старшего возраста – от 60 до 80 лет. Расширение аорты происходит достаточно медленно – от 2 до 5 лет. И при этом практически отсутствуют симптомы. Больной обращается к врачу уже тогда, когда обнаруживает в животе пульсирующее образование. В таких случаях, говорят врачи, размер аневризмы чаще всего достигает 8-10 сантиметров. Именно тогда больному крайне необходимо хирургическое вмешательство, ведь разрыв аорты в 100% случаях ведет к летальному исходу. В нашей областной клинической больнице, в одной из немногих на Украине, методы диагностики и хирургического лечения они освоены и успешно выполняются. Это же касается и тех самых осложнений, разрыва в аневризм. Многие наши коллеги, главное, что специалисты скорой помощи знают, что если они столкнулись с ситуацией, когда речь идет о подозрении на разрыв аорты, пациенты могут быть доставлены в областную больницу. И здесь их ожидают опытные специалисты. Несмотря на то, что аневризма брюшной аорты из-за позднего выявления лечится только хирургическим путем, благодаря применению методов УЗИ и компьютерной диагностики, в последнее время диагностируются аневризмы малых размеров, в лечении которых можно обойтись медикаментозной терапией. В целом же в большинстве случаев при лечении аневризмы брюшной аорты врачам, кроме основного, приходится оказывать и сопутствующее лечение, ведь у возрастных пациентов всегда имеются и другие патологии. Это и это гипертоническая болезнь, шемическая болезнь сердца, это сахарный диабет, это множественное поражение сосудов атеросклеротическим процессом. И все это в конечном итоге влияет на состояние пациентов и дальнейшее потом выхаживание их в послеоперационном периоде. Медики областного центра сосудистой и эндоваскулярной хирургии отмечают, что в их отделении достигнуты хорошие результаты в лечении и ведении возрастных пациентов в до- и послеоперационном периоде. Лечение аневризмы брюшной аорты почти в 98% случаях оканчивается успешно. И результаты областной клинической больницы сопоставимы с лечением ведущих медучреждений не только Украины, но и Европы.